я сегодня расскажу вам такую историю. Закачаетесь! Всем привет! С вами Вася Тынигер! И это моя история! Сегодня я пошел посрать в дырку! И тут пиздец! Я открываю двери, тут же хочу зайти! А там, блядь, по 200 метров и сидит курва! Я став в обороны, и кулы, цепаву кличи, пивцы меняется! Лоб шлопки с бетрунца! Я там пищавик, малолетний, сучка вид болью, ба. сука, цей чипы все прямо не в ей као. И цеябище взяла на контроль и затягнула меня в парашу. Мои яйца набух, на бух на и павук буквит став. Я клывала специальный комбу в целый свет вечер расцет и, и спив дня плава в гамнища обзнайте лыхи. Да заплыву я выпив в половину упавнение по параши и еще добыт из гамнака и сень. Вылез сепаратия ей, и начала стрелять в меня, потому что подумали, что я настоящий бахкалах маща был в головной страшилку на острове. Но не разгубился и достал секрет на ее кишени и не не гары хуяры весь табер, блядь, чтобы нахуй навтыкали. втыкали. После этого я взял верпега и пострелом расхуяров, та и